Мои родители были из разных миров. И я дитя любви, которой не должно было случиться. Однажды ты объединишь наши миры. Сын Земли и сын морей. Твоя мать всегда знала, что ты особенный. Ты часть чего-то большего. Ты мост между сушей и морем. Займи свое законное место на троне. Мы уже близко. Близко к чему? К смерти от жажды? Атлантида не могла находиться так далеко от моря. Зацени местечко. Чертовски круто! Это правда. Ничего. Конечно, ничего. Эта штука была полисборником еще до того, как Сахара стала пустыней. До того, как Сахара стала пустыней? Вот видишь, хорошие мысли приходят в пустые головы. Так, не двигайся. Эй, ты что делаешь? Нам нужна вода. Ты ближайший источник. Показуха. Мог бы помочиться. В этом трезубце заключена мощь Атлантиды. Если вы жаждете моей силы, отправляйтесь на край света, к скрытому морю. Попав не в те руки, трезубец принесет разрушение. Но в руках истинного наследника он объединит наше царство. Погоди! Что? Я не успел записать. Я запомнила. А ты нет? О, да, абсолютно. И что он сказал? Что-то, кто-то и трезубец. Зверь проснулся. Пришло время Атлантиде возродиться. Это еще кто? Артур! Это было круто. Война выйдет на поверхность. Тебе не победить. Миллиарды умрут, если ты не поможешь нам. Я не лидер. И я не царь. У Атлантиды всегда был царь. Теперь нужно нечто большее. Что может быть важнее царя?
Герой.